Так, ну вот, прошел наш первый день уборки. Магазин «Свет и интерьер» убирал нашу лесопосадку. Директор закрыл пораньше магазин. И всем коллективом мы выехали на уборку. Вот что нам на каких-то маленьких квадратных метрах вот столько мы собрали. Это только, конечно, начало. Будем продолжать. Эту акцию бросать не будем. Будем очищать нашу лесопосадку. Конечно, хотелось, чтобы ее не загаживали. Ну, что делать? Так, ну на этом мы с вами прощаемся. До новых встреч. Пока.